Я Сергей Лихацкий с командой «Успех вместе». Сейчас хочу вам показать бензокосу, которая, или триммер, как его называют, которой я пользуюсь очень часто, очень много, и заправляю в бензобак топливо вместе с катализатором горения топлива. Топливодар. Продукт очень интересный, очень шикарный. Продуктом пользуюсь, наверное, катализатором я пользуюсь, наверное, больше около 3 лет, а именно топливодаром пользуюсь около года. Почему не пользуюсь другим катализатором? Потому что он исчез, он был, значит, не из России. Топливодар нашел сам в интернете, ну и возможности с топливодаром тоже нашел в интернете. Сейчас не об этом, я хочу рассказать про продукт, которым пользуюсь, значит, заправляю в технику, во всю, которая есть. И у меня знакомые пользуются, есть партнеры пользуются ими. И, значит, о чем хочу сказать, что без катализатора я уже, можно сказать, боюсь пользоваться техникой, потому как очень, очень шикарная штука. Помимо того, что экономит, она содержит технику, камеру внутреннего сгорания в идеальном состоянии. И вот именно почему про косилку, как только начал пользоваться еще 3 года назад катализаторами, особенно топливодар, я вообще забыл о расходниках, ну, свечи. Я вообще даже не вскрываю двигатель, просто двигатель работает идеально, чисто, просто шикарно. Недавно косили, значит, у знакомого, попросил там возле двора покосить. Ну и заодно, там, пока разговорились, значит, знакомый попросил покосить в огороде там. Ну, я у него спросил, значит, и возле двора косил в огороде, я не знаю там сколько соток. Ну, площадь очень огромная была. И в разговоре вместе с, там, с Толей он спрашивает, а когда будет заправляться, например, когда он будет заливать там бензин. У человека просто немножко был, ну, я не знаю, шок, не шок. Ну, значит, в общем, одной заправки мне хватает на очень большую площадь поперекосить, сделать очень огромные, как сказать, огромную площадь работы. Я не знаю, как это вам сказать. И, в общем, для меня это уже как бы не новость, ну а те, кто новые на это смотрят, какую площадь можно обработать, значит, на одном маленьком бачке. Бачок здесь небольшой, вот такой, не знаю, здесь, наверное, около литра бачок. В общем, для людей, для тех, кто первые видят, какую площадь я, значит, делаю, объем какой работы, для них может быть маленький шок. Значит, я о чем хочу вам сказать. Значит, кому заинтересовал кого продукт, можете набрать topdar.rf по-русски просто, зайти на сайт, зарегистрироваться. Кто хочет работать с продуктом и со мной, пишите Сергей Лихацкий, значит, подписывайтесь, ищите в скайпе. Сергей Лихацкий можно найти ВКонтакте, в Одноклассниках, на Фейсбуке, во всех соцсетях. Я живу в Темрюцком районе, в станице Курчанской. У нас офис открыт от представительства от фирмы Оффрейн Ангарск. Для тех, кто живет в Темрюцком районе, это вообще будет удобно, значит, прийти, приобрести продукт, пользоваться. Почему именно с газонокосилкой? Да блин, почему именно не с Лексусом там или еще с какой-то машиной? В принципе, ребята, камера сгорания у всех автомобилей, не то что в принципе, камера сгорания у всех автомобилей внутри одинаковая. Единственные разные там головки там такие, а внутри камера сгорания у всех одинаковая. Так что разницы нету, то ли пользуешься ты косилкой, то ли пользуешься ты
Феррари, я не знаю, там, Бенкли. Продукт, я точно знаю, нужен для всем. Продукт шикарный. Так что до встречи, увидимся. Буду записывать видео. Буду информировать вас о продукте. И ищите команду «Успех вместе». Команда «Успех вместе» продвигает этот продукт. Прекраснейший продукт.